Приветствую вас, мои дорогие, любовью Христом. Ты подарил мне крылья, чтобы летать, свободу дал, чтоб сердцем заблудиться в небесных дали. Но они опять в земной пыли, как раненая птица, отряхиваю крылья на ходу. Но где опять я перья поломал? Земной тропою вся слеза придет от нож пустых и от скорбей. А как влекут просторы на ветрах, я в них всем сердцем просто растворяюсь. Хочу взлететь на слабеньких крылах, но падаю, за край земли цепляюсь. Нет, не могу в рыдании опять в земной пыли подаренные крылья. Ты подойдешь и вновь поможешь встать, ведь воплоти напрасно все усилия. И вытрешь слезы теплой рукой, в глаза посмотришь нежным добрым взглядом. О мой Спаситель, Бог любимый мой, не уходи, побудь со мной рядом. Прости меня, что я не сберегла любовь твою и силы растеряла, и что свои духовные крыла на суету земную променяла. Прости, мой Бог, твердила я не раз, и ты прощал, и умиляла одежды, и слезы вытирал с уставших глаз, потерянные возвращал надежды. Спаси меня, мне не хватает сил, я говорила, глядя в это небо. Ты вновь спасал и на руках носил, и подкреплял своим насущным хлебом. Не отдаляйся, молвили уста, дай ухватиться мне за край хитона. Я здесь, с тобой, любить не перестал, и я опять надеждой окрылена. О Боже мой, убереги в пути, ведь я сама с твоей стези свернула. Прости за маловерие, прости, что я порой, как Петр, не шла, тонула. Спаси меня, мне без тебя не жить. Я без любви опять крыла сложила, а ты не перестал меня любить. И все даешь, о чем не просила. Слава Богу.